По Кодиаку. Говорят, ручки не скрипят. Ну, видно же, что он двухсоставной. У Суперба не скрипит, у Октавии не скрипит. Здесь скрипит. Рулит Октавия у нас. Прибор КЖК. На Виа реагирует. Все отключено и реагирует. Пластик. Хороший. Мягенько. Кстати, у нового Суперба ручки такие получаются от Кодиака ручки. Как мы видим, магнитолок он что-то у нас чуть-чуть потупливает. Но не критично. Возможно, просто ей надо дать поработать, как говорится. Все стандартно, Green Drive. У меня все это активировано. Smart. Приборка наша. Ну, все это стандартное. Что у нас здесь такое? DSG. Мокрая, насколько я помню, 500-я. Двигатель я не смотрел, сейчас посмотрим. Видите, вкладки стоят. Здесь не ворует. Сиденье. Вот мне нравится такое сиденье обитое ромбиком. Качество. Проживет долго и счастливо. Вот эти вставки, конечно, у меня все тканевое. Насколько она износка стойкая, пишите. Новый Кодиак. Кстати, все у них стандартное Суперба. Вот, руль мне честно не нравится. Надо до рестайла руль брать. Так. Как у нас было, у меня тут сиденька механическая. Огромные педали. Так, все, сел. Хорошо, сейчас посмотрим, что там. Вот это мне нравится. У Кодиака. Нажал. И пошло открытие двери. Вот это вот хорошо. Удобно. Очень нравится. Серьезные такие ручки. Можно кабана повесить. Емкости для всякой поклажи. Вот это, конечно, мне не шибко нравится. Ничего там не положишь. Вот это серьезно. Так, крючочки пока уберем. У нас получается двойной фальшпол. Стоит огромная запаска Pirelli. Какая? Не шаламбала. Так, вот эти вот. Ну, такой, понимаете, вот такого с хорошего, такого пенопласта сделано, жесткого, нормально. А то я смотрел, одни там все на соплях были. Но это был не лак. Ай, палец придавил. Прикуриватель. Закрываем. Здесь мы видим новое исполнение Шкода. Так, сажусь сам за собой. Место. Так, похоже, поднятые ручки. Это спинки. Да, я спинку опускаю. Места много. Практически столько же, сколько и в новом Супербе, только чуть поменьше, конечно. Ручки, ну, вы слушайте. Скрипят же. Все остальное схоже. Вставные дверные карты исполнены в стиле Суперба. В этом есть сходство Кодиака и Суперба. Подлокотник высокий, удобный. Исполнен в демонтиновом исполнении. Места много. Вот такой Кодиак. Сейчас двигатель посмотрим. Так, здесь у нас подогрев и розетка. Исполнение с подножкой. 2 литра полный привод. Сколько? 2,5 мульта, ё-моё.
капот такой серьезный. Ну, шумочка отсутствует. Тут у нас старый мотор CZPM, как я помню, да? 2 литра. Как видим, ну тут места побольше, чем у Суперба. Вот наша турбинка, насколько я помню, тоже Ихи 20. Где-то у него актуатор стоит. Ага, там актуатор. Остальное все схоже. Батарея немецкая, варта хорошо, мозги, коробка не защищены. Стоит еще старый омыватель. Меняется, говорит, на новый. Закрываем капот. Звук серьезный. $2500. Привет, шкодоводы! Обращаюсь к нормальным людям, ну и тем, кто по своему заблуждению смотрит такой канал про Кодиак, как Драчева-Куклачева. И к тем, кто хочет со мной поспорить о том, что у Кодиака не скрипят ручки. Давайте сначала я вам покажу, что такое, когда реально не скрипит. Вот, смотрите, ручка Шкоды Octavia A7. Видите? Стыки. Все как единый пластик. Вот это, товарищи, когда не скрипит. А скоро я покажу вам, что на самом деле у вас у Кодиака. Готовьте свои лаве.